Богославська та Ірина Патлах вже в нашій студії. Доброго ранку. Доброго Завітали із тренінгової компанії Альба для того, аби власне про тренінг і розповісти. Вже цієї суботи, 20 лютого, можна буде до вас завітати на тренінг, який називається бренд з іменем Я. Тож, Іро, що це буде? Скажу так, для начала, что такое бренд, да, чтобы нашим зрителям было понятно, о чем идет речь. Бренд это цельный, уникальный, привлекательный образ личности. Некоторые говорят, что он должен быть примитивным, ну то есть настолько понятным и легко воспринимающимся с первого раза, чтобы это вот была цельная картинка. При этом на тренинге мы будем прорабатывать алгоритм, как создать собственный бренд. Потому что брендинг это осознание. Развитие і використання собственного вот цельного образа своїх інтересів. Ну, а як ви вообще думаєте, бренд нужен простому чоловіку? Ось власне про це вот. хотіла запитати. А навіщо його самому собі створювати той бренд? Ну, в общем-то. Э Наверное, в современном мире, когда мы понимаем, что мир конкурентен, и, в общем-то, даже в простой жизни нам приходится э, отвоевывать себе место под солнцем, бренд — это очень большая помощь для того, чтобы себя спозиционировать и выделиться на фоне других людей. То есть, в принципе, брендирование нужно тому, кто хочет подчеркнуть собственную уникальность, повысить свою стоимость. Э, люди, которые публичные, безусловно, им это тоже необходимо. Но и простому человеку это однозначно будет полезным инструментом для достижения собственных целей. Хочу заметить, что тому из простых людей, кто претендует наверное, название профессионал. Честно скажите, Она... Оля, вот ваше запытание, да. чей потребен он каждому, у меня есть сомнения, что каждый на это сдатан. Дело в том, что, ну, знаете, это риторические вопросы, способен или не способен. Есть природная заданность, есть технологии. Когда объединяешь одно и второе, конечно же, эффективность повышается. Но когда мы говорим о бренде еще раз, вот кому это надо, это нужно тому, кто претендует на повышение эффективности своей деятельности. Тому, кто ну, действительно, как я уже сказала, хочет носить гордое имя «профессионал». Хотя не только. Здесь много разных ролей может быть. Ну, ну, тому, кто на самом деле вкладывать в самого себя и использовать все свои внутренние ресурсы. Безусловно. Но здесь еще один момент. Очень часто брендирование происходит стихийно. То есть человек, в рамках своей профессиональной деятельности что-то делает классно. И, конечно же, по прошествии определенного времени в той или иной степени э, может создаться, ну вот что-то похожее на бренд. Но печаль здесь состоит в том, что зачастую на это уходят годы, много сил, много ресурсов, а путь этот можно было бы ускорить и, и сделать. Ваш... Конечно, Ваш же. тренінг власне допоможе дізнатися, як це все скомпонувати таким чином, аби створити власний бренд набагато швидше. Іро, ви говорили про те, що багато хто вважає, що він має бути нібито примітивним. То які насправді основні складові ключові такі моменти створення власного бренду, яким він насправді має бути? ну, вы знаете, каким он должен быть, это вопрос сугубо индивидуальный. Бренд – это уникальная картинка, да, мы уже говорили о том, что бренд – это уникальное явление. Но мы, как инструменталисты, мы себя так позиционируем, тренинговая компания «Альба» – это всегда конкретные инструменты, которые можно брать и применять. Именно поэтому мы на тренинге будем прорабатывать совершенно понятный алгоритм, который дает представление о том, Какие нужно преодолеть этапы, ну, преодолеть, да, пройти, скажем так, этапы, чтобы в результате появился цельный бренд? Их четыре. Это на первый взгляд достаточно просто, хотя понятно, что требует определенной работы. Но, во-первых, это оценка собственного потенциала, что я могу дать людям. Потому что прежде чем что-то взять, получить да, в результате собственного брендирования, надо что-то дать. Что я могу дать людям? Это ключевой вопрос. Да, чем я могу быть полезен? Потому что на, на голом месте бренд не выстраивается. Это обязательно какой-то месседж, что-то, что ты хочешь донести до людей, да, какая-то ценность. И здесь же в рамках этого этапа необходимо определиться с ключевой ролевой моделью. Ролевая модель ⁇ это... Интересная это, штука. Это как очень интересная штука. Вот мы Но как для раз... людей, которые не ориентованы в тему, вот, в принципе, буквально коротенько. Очень коротко. Антонина, скажите, пожалуйста, вот сейчас интуитивно, какая ролевая... Не скажите, подумайте. Подумайте, подумайте, да, подумайте. подумайте про так. себя. Совершенно верно, спасибо, Оля. Какая ролевая модель вам ближе всего? Из трех. Из трех. Например, да аристар... аристократка. Внутри думайте. Внутри думайте. Хозяюшка и амазонка. Вот вы кто больше всего вот, про себя Просто для себя обрати аристократка, хозяйушка и амазонка. Яка а. ближе, чи яка бы мне, яку бы мне хотелось? А, какая ближе? Да, тогда то есть, определили, да. Угу. А вы, Юра, определили? Вот как -то вы думаете, кто? -то Тоня кто? Скажите вслух, тут, из тут трех? Нема такого. А, нет, а из вот из трех? трех. Я ну, говорю, трех. Да просто... Хай буду хозяйушка. Вот так, хорошо. Итак, Стас... вы, воспринимаете при... как хозяйушку. А что вы себе... Ну, да, так и подумала. Замечательно. Это природнейшая. Понимаете, меня. очень хорошо, когда ваша внутренняя картинка и то, как вас воспринимают люди, совпадают. Очень часто бывает так, что э, мы хотим изменить свое позиционирование, мы себя хотим позиционировать иначе. И вот здесь начинается работа. И вот работа, mm -hmm. о которой мы будем говорить на тренинге, мы будем анализировать, что несу я какая ролевая модель моя ключевая сейчас, какую я хочу, чтобы она была, и как это воспринимают окружающие. И, кстати, вот здесь есть и очень явно проявляется одна из ключевых ошибок людей, которые вот претендуют на персональное брендирование. И вот эта ошибка состоит в том, что люди зачастую хотят предложить себя там, рынку, общественности без самоидентификации. То есть, ну, в переводе на общедоступный язык, без понимания, кто я а, есть. Без понимания четкой одной компетенции, четкой одной ценности. Знаете, вот как мне кажется, честно, что опыт кота Матроскина, напомните а я еще и там так, вышивать, это крестиком самим. вышивать. Умею. Вот а наши люди точно так же. И это, и это, и это. Это категорически неправильно. Прежде чем ну, заниматься брендированием, нужно четко понять, какая моя ключевая ценность, какая моя ключевая компетенция. Собственно, что я хочу рассказать. Одна. И это только первый шаг. Потому что да. дальше, да, вот вторым этапом брендирования, это вот этап позиционирования. Нужно понимать, на какую ключевую аудиторию я буду воздействовать. Потому что вот только с Ольгой обсуждали недавно крылатую фразу одного из американских деятелей, который говорил, я не знаю, в чем ключ к успеху, но ключ к провалу я знаю точно. Это пытаться понравиться всем. Это абсолютно невозможно, и стремиться к этому было бы и нелепо. Поэтому нужно четко понимать свою целевую аудиторию и разработать план действий, как я буду эту целевую аудиторию охватывать. Это позиционирование, это термин из маркетинга, все прекрасно понимают, о чем идет речь. Ну, не все. Ну, не все, да. Ну, приблизно разумеется. Примерно. То вот, до речи, властный бренд варто будувати на тей ролевой модели, яка насправді близька, чи на тей, яку би хотелось? Это зависит от того, какие цели ставит перед собой человек. Вот опять же, в рамках тренинга а, мы отвечаем себе на четыре вопроса. Вопрос номер один. Зачем мне это надо? Зачем мне личный бренд? Чего я хочу добиться? вот свою Вот вам бы, Тони, сейчас нужен был бы личный бренд? Ну, я пока что не чувствую до этого какого-то поштовхучего потенциала. Я, угу. может быть, как большинство обычных людей просто думаю, что, ну, возможно, не на этом этапе. Вот, знаете, а я вот точно говорю, И вот потенциал колоссальный. У вас для создания персонального уже бренда. Уже начинать. И мне даже немного, знаете, мы говорим обычные люди», «обычные люди». Это как-то звучит даже как-то странно, потому что все люди, они же личности да, уникальны. Да, но, у вас людей, которые не, не законцентировалась еще на том, что им потребно. Вот об этом то и речь, да, что в принципе бренд это такая штука, это не что-то э, невероятное, это то, что подчеркивает твою уникальность. Не обязательно выходить с этим брендом и продавать себя на рынке, совершенно не обязательно. Но ты получаешь понимание, осознание развитие собственной уникальности. Это в философском смысле слова, это просто классно, это добавляет гармонии в твою жизнь. Поэтому говорить ну, о, да. о том, что бренд кому-то показан, а кому-то не показан, я бы не стала. А. Але якщо все таки йдеться про те, щоб дійсно створити бренд, показний, скажімо так, так то… завжди от потрібно робити, наприклад, якщо господарочка, я хочу її побачити як Амазонка, тому що воно буде так більш вигідніше, чи можна так зробити? Конечно. Чи обов'язково потрібно розвивати власну індивідуальність? Орієнтуватись так саме на себе чи на якраз ось це зовнішнє сприйняття? Знаєте, от ідеальний варіант, от якщо можна говорити о ідеалі, вот як хотілось mm -hmm. би, звісно ж, розвивати власний бренд на основі. заданной ситуации. Потому что, ну представьте себе Тургеневскую девушку, которой кто-то сказал, что она должна стать там женщиной вамп Можно убить много сил времени всего остального на создание этого образа, но вот тут все вспомнят Станиславского, да что. И это будет абсолютно неприродно. И смысла в этом, а потом и разочарование, и да, и все это ерунда, и зачем нам это надо? Поэтому лучше найти в себе вот то что есть и потом развить до таких высот, когда мы можем смело сказать это бренд. И поэтому мы начинаем с самоидентификации. какой я, кто я, что я могу дать. Вот я Тургеневская девушка, значит я такая. Значит отсюда надо отталкиваться, выстраивать свою легенду, тюнинговать свою ведь? личность. Легендирование это отдельная угу. технология напеки да. не стрибати через себя, а просто подживы ты, ой, что я Но при этом, при этом, знаете, проблема еще одна проблема, которая есть и которую мы, опять же, мы успешно решаем. Люди зачастую не видят собственной уникальности. Ось, согласна. Да, не ощущают э, свой потенциал, то есть и не видят того материала, с которым можно и нужно, конечно же, работать. А на самом деле этот вопрос решается. На тренинге помогает да. я как раз это свитчукаты и заразуметь, еще сам в себе до бренда. Мы составляем прямо табличку, в чем я чрезвычайно хорош. Вот прям лучше всех. Есть определенные инструменты, которые позволяют извлечь собственный потенциал, понять, найти вот эти вот зерна уникальности, они есть везде абсолютно. И так приятно, когда люди уходят окрыленные, окрыленные говорят, да. ну на, и это все я. Сами этого даже не подозревали. Да, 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 это все ты. И действительно интересно, по прошествии 4-6 часов, ну вот, собственно, тренинг день, ну, люди отличаются. Вот, те, которые выходят, от тех, которые пришли, пришли. утром. Да. Буквально за цей период уже можно побачить такие изменения. Понятно, Конечно. что мы бренд не выстраиваем в рамках четырех часов, но мы даем четкое понимание, как идти, даем инструментарий, и дальше, в принципе, это уже делать ну, легко и, и непринужденно можно. При этом по поводу ролевых моделей хотела еще отметить, две секунды буквально. Знаете, иногда очень интересно выходить за рамки своей ролевой модели. И это нужно практиковать. Можливо, как раз та инша модель и станет более гармоничной. Просто варто спробовать. Или откроют новые горизонты. Понимаете, вот если дома женщина в роли хозяюшки, и тут раз она в какой-то вечер решила превратиться в аристократку. Это будет выглядеть очень интересно. Главное, что потом назад повернемся. Потому да, что ну потом уже... приедет до домой и скажет, это... сам да, Вопросы выходят за рамки нашего <laughs> обсуждения. Да, сегодня, с, с сегодняшнего разговора, возможно, в следующий раз. То это не можно вважать помылкой у створенні бренда. Ось это намагание відшукати іншу для себя ролевую модель. Конечно, ну, конечно, ну, конечно нет. нет. Это другая история. История, которая усиливает основную. Но все-таки мы говорим о том, что на старте, конечно же, нужно определиться со своей самоидентификацией. И когда, коль мы уже заговорили об ошибках, еще один момент, ну, подтверждающий все только что сказанное. Еще одной ошибкой в брендировании является отсутствие значимых поступков. Вот представьте, обозначили себя как хозяюшка. А ничего для этого, э, никак не надеем абсолютно. Да, цьому и речь идет не на бытовом уровне, а, еще раз повторюсь, значимых, масштабных. Если ты хозяюшка, так давай будем хозяюшкой в масштабах города, например. Так, и дайте про втиланья в життя. Да, в да. То есть музеях. просто обозначить роль – это уже хорошо. Конечно же, эту роль нужно подтверждать реальными, конкретными, масштабными действиями. Тем более, что эти действия должны быть последовательными, потому что одна из неотъемлемых характеристик бренда – это последовательность. Если ты уже хозяюшка, да, значит, ты хозяюшка и сегодня, и завтра, и послезавтра, и через три года, и вот тогда за тобой уже этот образ закрепляется. Потому что если мы будем ну, прыгать из одной ролевой модели в другую и совершать хотя Поступки цельного образа не получится. А вот бренд это именно цельный, узнаваемый, уникальный образ. Причем он не обязательно должен быть со знаком плюс это может быть отрицательный образ: кто какие цели перед собой ставит. Первый вопрос: в брендировании: зачем мне это надо? Чего я хочу добиться? Ну и не раскрывая всех секретов тренинга, что порадовать тем людям, которые намагаются, или какие-то понимают, что уже самое час створить свой бренд? Ну, ответ лежит на поверхности. Конечно, приходите к нам на тренинг в субботу. Однако же ну понятно, что есть достаточно много литературы в открытых источниках. И первое, что мы бы посоветовали сделать, ответить себе на вопрос, зачем мне нужен бренд? Какие цели я перед собой ставлю, создавая свой образ? Выйти замуж? Это одна цель, да. Вот я сейчас создам такой цельный образ блондинки э, какой-нибудь. Тяжело да? тебе придется, конечно да. Вот. Или э, э, да, я хочу стать страшно известной негодяйкой, но это будет совсем другая стратегия. Но тем не менее, я тоже создам какой-то цельный образ. То есть, зачем надо понять, и что я могу вложить прежде всего в этот образ: вот самоидентификация, что я могу дать? В чем я уникален, в чем я чрезвычайно хорош. И при всем этом, знаете, один совет, который мы всегда даем, независимо от тематики наших тренингов. Совет очень прост. Берем и делаем. Все. Это <существует> универсальная порода, на самом <существует> Потому что именно так. Дуже дякуємо вам за то, что сегодня у нас побывали. На тренинг от тренинговой компании Альба можно потрапити 20 лютого цієї субботы. Тренинг має назву «Бренд По імені я і власне як створити власний бренд? Там розкриватимуть усі секрети. А поки що розкриваємо усі секрети цінності харчового продукту. Сьогодні це банани.